Тихо. Это где кино снимают? Да. Так, ребятки, но прежде чем начать вам свой рассказ, я вам хочу немножко пояснить, где вы находитесь, потому что вот некоторые спрашивают, а сейчас что-нибудь снимают на студии? Ребята, у нас студия самая крупная в России. Конечно, здесь каждый день снимают. И кино каждый день снимают, и телевизионные передачи. Вот вы сейчас находитесь в 7-м киносъемочном павильоне. В таких павильонах строят декорации и снимают фильмы и телевизионные передачи. Всего у нас 15 павильонов. Они не просто так вот пустые все. Там проходят съемки. Занимают они площадь 13 тысяч квадратных метров. Все павильоны между собой похожи. Они отличаются только размерами. Могут быть меньше этого павильона, могут быть больше. Высота в павильоне от 8 до 12 метров. Стены облицованы шумопоглощающими панелями, поэтому здесь нет эха. Наверху вот эти балкончики под потолком называются колосники. На них закрепляется декорация, световая аппаратура. Ворота, вот вы видите, большие. Они нужны для того, чтобы прямо с улицы сюда подъезжали машины, которые завозят материал для строительства декораций и различный реквизит для съемок. Но сейчас этот павильон пуст, а недавно здесь снимали передачу «Прямой разговор», а еще ранее были построены декорации казино для съемок нового фильма «Поединок» по рассказу Куприна. В 9-м, 10-м павильоне по рассказу Куприна сейчас снимают «Отречение». В 4-м павильоне снимают по Куприну «Яму». Это вот очень интересный проект по заказу Первого канала, состоящий из 4 фильмов по рассказам Куприна. «Поединок», «Отречение», «Яму» уже снимают, еще будут снимать «Олесю». Рядом у нас находится 6-й павильон. Вот вы проходили, слышали звуки оттуда. Там снимают сейчас передачу «Большой джаз». Это очень интересный проект, который будут показывать на канале «Культура» в 9 часов. По субботам будет показывать. Очень интересный будет проект. Там будет и музыка потрясающая, вот, и танцы там тоже будут. В 5-м павильоне у нас работает канал ТВЦ. Можно потише? Там снимают передачу «Жить сейчас». Она будет проходить, или уже даже сейчас, она идет понедельник, вторник, среда. Во 2-м павильоне ТВЦ снимает «Настроение». В 3-м павильоне закончили съемки нового фильма «Берта». До этого там работал Никита Михалков. Он снимает сейчас новый фильм «Солнечный удар» по рассказу Ивана Бунина и по дневникам писателя «Окаянные дни». Вот, примерно во весь вот этот зал в 3-м павильоне был построен огромный двухпалубный пароход. Он выглядел буквально как настоящий. И там Никита Михалков снимал часть своего фильма. Самый большой павильон, ребята, у нас 1-й. Его так и называют, 1-й легендарный павильон. Его площадь примерно в 2,5 раза больше, чем вот этот зал. Такой огромный павильон. Все новогодние огоньки, которые мы с вами смотрим на Первом канале, в декабре снимают в 1-м павильоне. Ледовые шоу со звездами, наверное, помните, да, вот был такой проект. Тоже там снимали, заливали каток. Танцы со звездами на паркете тоже снимали там. А сейчас там вот закончили, по-моему, уже они закончили снимать шоу «Один в один». Шоу двойников, который мы с вами смотрим по воскресеньям, да, на Первом канале. Да, это все 1-й павильон. И, конечно, там много фильмов снимали, больше, чем где-либо. И «Весна», и «Анна Каренина», «Война и мир», «Калина красная», «Солярис», Иван Васильевич меняет профессию. И Белый Тигр Назаров там тоже снимал. Есть у нас еще павильон, ребята, который не похож на эти. Он, наверное, вот половину этого павильона. Там по периметру стены такого ярко-зеленого цвета, вот как у девочки ободок. Вот, и вот у тебя, не отворачивайся, да. Вот такие там стены, ребята, называется 15-й хромакейный павильон. Там снимают какое-то действие, да, а потом все декорации делают на компьютере. Есть вот еще такая техника съемок, да. Вот, но в павильоне режиссерам удобно работать. Режиссер не зависит от времени суток. Здесь можно сделать с помощью света и раннее утро, и день, и ночь. А можно летом снимать
снимать зиму, разбросав ветродуй мелкие кусочки пенопласта. Вот что такое съемки в павильоне. А бывают съемки на открытой площадке, да? Это уже натурная площадка. Мы сейчас с вами направляемся на первую натурную площадку, где вы увидите целый город декораций Старой Москвы. Так, за мной, пожалуйста, идите.